На полупустом самолете. وذلك الاحتمال تحرك امتدادنا خلال الاطلاق. Теперь будем пробовать. Аккуратно. Не пролить на вес золота. Chicken in macaron. Можно выбрать рис и Рис с овощи. овощами. Да, Как сказал, вегетариан, что он сказал. А можно выбрать макарон и чикен. Далее принесли нам кофе и сухое молоко. Сухое молоко. Вот так вот. Сахар, это сухое молоко и кофе. Сухое молоко. Еще очень мало молока. И мы попросили еще. Это какой-то вообще. مرحبا بكم في دبي، حيث يشير التوقيت المحلي الآن إلى 7:00.